Добрый вечер, дорогие соотечественники. 31 января 2023 года мы продолжаем наш разговор. Со мной сейчас мой собеседник, один из основоположников и лидеров Чеченской республики Ичкерия, бывший министр культуры, вице-премьер Чечни. С 2007 года частью чеченской миграции объявили премьер-министром правительства Чеченской республики в изгнании. Правительство изгнания. Ассаламу алейкум, Ахмад. Ва алейкум ассаламу раматуллах. Рад приветствовать вас на нашем канале. Канал вещает на Казахстан. Мы сейчас находимся в Европарламенте. В Брюсселе. С какой целью вы сюда пришли? Какие у вас ожидания от этого? Ассаламу алейкум. Салам ашаду. Всем братьям моим казахам. Я имею очень много друзей, знакомых в Казахстане. Я сам родился в Казахстане. Это пятый казахстанец сегодня, который здесь. Я сам родился в Казахстане. И я думаю, что очень много, наверное, чеченцев, которые являются уроженцами Казахстана, потому что это так оно и есть. Теперь мы здесь, мы обсуждаем вопросы, связанные с Россией, переустройством России, что будет, как будет и что должно появиться на место сегодняшней Российской империи. Я думаю, что здесь в зале люди собрались те, у которых есть идеи, у которых есть видение и есть понимание того, что Россия должна стать другой. А как она может стать? Она может стать другой только в том случае, если она перестанет существовать как империя. А как империя она перестанет существовать, когда народы, находящиеся в колониальной зависимости от России, будут свободны и будут иметь право на свою государственность. Я вам вчера свое обращение давал. Самое оптимальное было вообще, как Россия как государство не стало, но и расформирование русской нации. Вот вы как смотрите? Я просто... Идея вроде дикая, да? Вот, ну как это? Нет, она не идея. Я под большим впечатлением нахожусь, потому что вы этот человек, который на двух языках, на русском и на английском, на английском языке написали вот это. А вы знаете, вот сам этот момент, о котором вы говорите, о русификации, кто такие русские, вообще сегодняшние русские, кто это такие, мне в детстве мой отец сказал, в то время еще, когда я был ребенком, я задал вопрос отцу своему, кто такие русские? Нет, это мой отец сказал. Он сказал, а вы знаете, кто такие русские? И мы начали отвечать, да, знаем, там, это уже после возвращения нас из Казахстана, я жил в Рус-Мартане, и, естественно, я сказал, что да, мы знаем, я знаю, вот Иван Петрович, там, завхоз в каком-то, не помню, в школе был, что он русский, там, Татьяна Ивановна, русская учительница наша, там, и назвал несколько имен. Представление свое обозначили. Да, я представляю. Он говорит, вот про них, говорит, я не знаю, но я знаю, кто такие русские. Русские это те, которые оторвались от своих корней. Вот это и есть русские. На самом деле, вот то, что вы вчера написали, я мудрость отца вашего повторяю. Да, то, что вы мне написали, я вспомнил своего отца, когда начал читать, как эта русификация происходила, и откуда они появились, и откуда образовалась. И да, вот тот несостоявшийся горький опыт советских чекистов, да, которые хотели сделать нас всех советскими гражданами. Путин уже спустя несколько десятков лет решил это же сделать, эту идею, сделать уже не советскими, а российскими, а россиянами. Новая упаковка, русский мир. Нет, россиянами. Да. И в паспорте с этого времени, в принципе, со 2001 года уже в российских паспортах не писали национальность. Типа мы все россияне. Да, россияне. Соответственно, типа русские. Да, все, это и есть русские. Россияне, это и есть русские. Вот поэтому, да, безусловно, люди сегодня, те, которые пишутся Иван Ивановичем, там, Сергеем Петровичем, и буряты, и ханты, манты, и другие национальности, которых они полностью русифицировали, они должны осознать, что это что это этническая национальная группа, что они не русские, и они не представляют русский вид. Они и ментально, и реально должны освободиться вот этого налета, который все эти годы, налет, который веками на них накладывался.